Greeting. Приветствую. Presented in this video, the product is auctioned in the form of lot. Представленный в этом видео товар выставлен на аукцион в виде лота. The link at the end of the video, you can go to the auction site and either purchase the item immediately at a fixed price, as in conventional online store, or you can participate in the auction which ending at the appointed day. По ссылке в конце видео вы можете перейти на сайт аукциона и либо приобрести товар сразу, по фиксированной цене, как в обычном интернет-магазине, либо приняв участие в аукционе, заканчивающемся в фиксированный день и час. Blitz price. This is the price which the seller agreed to sell at the goods immediately, no haggling. Блиц-цена – это цена, по которой продавец готов продать товар немедленно, не торгуясь. The starting price of the auction significantly below the blitz price. Стартовая цена аукциона значительно ниже блиц-цены. If no one else makes a bid at the end of the auction, you can pick up the item without an auction at the starting price. Если до конца аукциона кроме вас никто не сделает ставку, вы сможете забрать товар без аукциона по стартовой цене.